Я погряз в своем безразличии. Взгляд потухший, сердце подвешено. Каждый грех оплатил не наличными, а душой, что потом будет взвешено. Стал противен себе от слабости. Сколько бы в жизни силы не кичился, счастье твое не в количестве радости и не в местах, где ты зачекинился. Счастье в силе быть независимым. Хоть лавина страстей тебя окружает, хоть сам дьявол кружит завистливо и назойливо наущает, ты готов быть не как животное, что на каждую кость бросается. Эта жизнь для тебя мимолетная. Тело-то стлеет. А что останется?